Доброго времени суток, ребята! С вами, как всегда, Дэвид Крафт. И сегодня мы будем играть на моем летсплее «Ветер». Ну, я тут за кадром немного поиграл. Вот. И пойдем искать нашу деревню. Опять эти гады, если вы помните. В предыдущей серии, Эндермана бьют. Убегаем. Эндерман бежит. Я хотел послушать, как он орет. Но меня помешали. Ой, на меня помешали зомби. Вот этот вот паук. Иди отсюда. Ты, блин, не сказал, иди отсюда. Да не хочу я в тебя превращаться. Ну, блин. О, в зомби превращусь. Так, а потом этим утро вечером мудренее, как говорится. Надо будет превратиться в обычного. Чё? Это был привет, what the hell? Ты чё, в меня стреляешь, а? А ну! Давай, все. Ой, давай, до свидания. Зачем меня бить? А почему вы меня бьете? Не надо меня бить. Всё. Я так и знал. И, кстати, я еще прописал геймрул Keep на ветре, так что из нас не будет выпадать через минуту. Ты мой собрат. Первый сик. А, кстати. Стойте. Мне нужно превращаться. Да почему я превращаюсь... Вот так. Почему я превращаюсь в овцу? Ну, я уже превращался вроде бы в прошлой серии в овцу. Как вы помните. Ага, так у нас две овцы теперь. Ну все, я стану обычным. Вот как нам делать избрание. Вот. Ну, эту серию я хочу поисковой, так сказать. Так, сейчас. Я ж вроде бы Ты офигел. Ты что, наезжаешь на свинью? Вот свинья тебе сделала. Что, обурел, что ли? А ну, иди от свиньи. Плохой мальчик. Мне больше нравится. Ну, им в воде нельзя купаться. О, жаль. Вот смотрите. Ау. Очень больно бьет. Зубите Эндермана. Эндерман больше вас. Так что... Этот такой, не возражай. Отходит. Ушел. Ты тоже ушел. Да что же вы? Поставь что, спавнер, что ли? Ладно. Эта серия какая-то приключенческая. Так что... Ну, до 5 минут, думаю, доснимаю и все. Ой, ушел от меня. 8. Если наберется хотя бы 5 лайков, 5 лайков как максимум, то я буду делать серии как на 8 минут, на 9 минут. Я вас предупредил. Я теперь пикер. Отлично. Только нельзя превратиться в свинью, потому что я уже превращался. Мы же тогда, помните, мы тогда сдохли. Все умерли, извините. Извините за мою плохую речь. Так, сейчас возьмем паука. Лазит по стене. Чукоба, представляете? Чукоба. Ой, нифига себе. Перья. Перья Чукоба. Точно. Ну, следующая серия у нас вроде бы будет шахтерской. Если мы, конечно, найдем тут пещерку или... Ну, не пещерку, конечно. Деревню, уже начинаю заговариваться. Ну, на 8 минутах уже все закончим. Вот. Сейчас будем искать. Мы... Вон скелеты стоят. Не будем их трогать. Будем отходить. Оба. А почему ты не мирный? Мне так хочется спросить. Ты офигел? У меня полсердечка. Не бей, пожалуйста.
потратить свой жемчуг. Блин. Ай, блин. Я ударился о землю слишком сильно. Ой, блин. Ну, давайте нарубим деревцо. Если уже. А ну ушел от меня. А ну ушел от паука. Что? Что я разговариваю? Понятно. Все. Так. Смотрите. Вот там вот свинюшки надо добыть. Сейчас немного еды. Вот. И у нас уже 10. И еще это. Ну ладно. Поесть есть что. Давайте где-нибудь привальный пункт сделаем. Ну, это, наверное, будет пусть на горе. Так, тут немного раскопаем. Раскопаем немножко. Ресурсы. Я там профукал. Только спас лопату, топор, меч, кирку, ну и сброю. Все. Вот это я спас. Все. Там только вот это вот валялось, а у меня было столько железа вообще. Что было вообще много. Короче, я могу себе железную броню сделать. Ну, вот так вот. Как-то так. Давайте превратимся, а то так не это неудобно. А свинья чем-то отличается? Все, превращаюсь. Ну, вроде бы тут можно домик вот так вот обустроить, блин. Какое-то это слово вообще. Ну и, наверное, в следующей серии... Наверное, в следующей серии мы все продолжим делать. Всем пока!